Дикая, ты меня не приручил, даже не сделал попытки. Оставил дикой антилопой прыгать по жизненным скалам, убегая от трудностей. Бить золотым копытцем, высекая искры и кое-что еще. Оставил дикой волчицей, ищущей пары, чтобы вместе выть на луну по ночам, а по утрам для души исследовать друг за другом след вслед. Оставил диким аистом и даже не предоставил крыши, чтобы свить гнездо и хотя бы своим видом напоминать о приручении и доме. Так чего ж ты удивляешься моему дикому нраву? Дикая.